Программа «12 шагов анонимных алкоголиков и наркоманов» — это духовно ориентированный путь выздоровления от алкоголизма, который с момента своего появления помог миллионам людей во всем мире. Вот краткая история развития и суть этой программы. Дата основания — 1935 год, основатель Билл Уилсон и доктор Боб Смит. Место штата Гайя, США. Билл — биржевой маклер из Нью-Йорка, страдавший от алкоголизма. Прошел духовное пробуждение после лечения в клинике и общения с группой Оксфордского движения. Познакомим с Бобом, другим алкоголиком, они поняли, что помощь другому алкоголику помогает оставаться трезвым самому. Это стало основой для формирования сообщества. В 1939 году э, выходит книга «Анонимные алкоголики», часто называемая «Большая книга», где, первый, где впервые описаны 12 шагов. В 40 е и 50 е года быстро распространение групп по США, затем в Канаде, Европе и других странах. Сегодня программа применяется не только в ААН, но и в других сообществах. По данным исследований отчетов 2024 года, более 2 миллионов членов, примерно 120 тысяч групп в более чем 180 странах мира, включая и Украину и страны СНГ. Основные принципы программы ⁇ это анонимность, основа безопасной среды, признание бессилия, первый шаг к выздоровлению, духовность, не религия, но акцент на высшие силы, взаимопомощь, один алкоголик помогает другому, ежедневная практика, шаги не просто раз проходят, а живут ими каждый день, спонсорство, наставник, спонсор помогает новичку пройти путь.